Опа. Лукас, ты идешь? Маркус, я не хочу, оставь меня в покое С меня хватит, Лукас Ты всегда везде один Ни с кем не разговариваешь, ни с кем не играешь Я начинаю думать, что ты псих Странный ты, и это уж точно Это плохо? Ну давай, ради меня Поиграй сегодня вместе со всеми А может, пятки? Можно пойти в четвертый ангар. Нет уж, ты же знаешь, что нам запрещают там играть. Я... Какая разница? Можно пролезть через дыру в заборе, как в прошлый раз. Нас никто не увидит. Мы можем попасть в ангар через запасной выход. Отличная идея. Пошли. Лукас, ты идешь с нами? ладно, пошли с ними. Что за нафиг? Ага, классы. удача, блин. Ангар 4, он взорвется. Маркус остальные ребята сгорят. Быстрее нужно... Так, я продолжу. Давай я через этот сбор. Так. Восстание? Mm -hmm. Нет, все восстание. Да. Вот пролезли. и пришла сюда и походом бегом. сюда да сюда и пошли. все заходом сюда и там до дырка в заборе здесь тут она вроде бы моя вот вот он, да. Близ. Все, я. Так. Сейчас на машину, наверное. Ну ладно, давайте восстание с баражни. Угу, понял, я тут стоит. Блин. Все, тут машина до сфыла за да? Да, вот она. Я игра за ней пройду, все беспокойно. Тихо, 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 тихо. Пішли, пішли. Тих, тих, обережно, обережно. Та ну блін. Я вже майже прийшов. Ладно. Треба швидше виходити. Треба від очей Лукаса дивитись. І зараз. Пішли. Так, за ящиками. Помаленьку, помаленько. Все, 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 можна йти. Да? Прийшли? Прийшли. Так, і йдемо до Ангару. Що зараз бігти не можна? Так, все, вот тут. Да? Да, он я. Вот, все. Лицо Из глаз. Лукас, что ты тут делаешь? Ты же вроде не хотел играть. Маркус, беги отсюда. Ангар скоро взорвется. Да? С чего не спрашивай, Маркус, беги отсюда, он взорвется. Я пойду поищу остальных. Угу uh -huh. ну, Тісно, треба їх швидко шукати. Одного бачу. Нагору як забратися, скажіть мені. Сюди можна? Тут мусить бути сходи? А от, є сходи. Ну я ж пачек тут -то когось, -то точно. Вот винте. я сбоку пробив ты человек на вылез. Лукас, ты что тут делаешь? Игра кончилась, все ушли, можешь выходить. О, здорово. Почему мне никто не сказал? Угу. Uh -huh. Инакших требуешь знайти Чем пошвидше Сейчас у нас не так аж багато в принципі Тут хтось є Стобезь бачив Да? Вот Лукас что ты тут делаешь? Бой отсюда С тобой никто не хочет играть Курт выходи отсюда Ангар скоро взорвется ты понятия не имеешь, о чем говоришь, Лукас. Ты Тормоз. Вот, послушай меня. Тут будет пожар. Тебе нужно немедленно отсюда уходить, я не шучу. Давай, вали, пока я тебе в нос не дал, придурок. Меня послала найти тебя, твоя мама. Пойду скажу ей, что ты тут ошиваешься. Что? Мама? Скажи ей хоть слово, и ты Угу. Я с тобой потом развернусь. Думаю, это все. Я вроде бы трое был. Правда? Теперь самому треба выбираться. Где наш выход есть? Где есть выход? Я уже не встыгаю, тут не блин. Да? Тут был один. Да цей. Да цей чувак что тут был? Я же бачу значок. Вот yeah. я. взорвется, беги немедленно. Немедленно убегай из ангара, я не шучу просто критит. да ангар ангар already. у нет времени нужно выбираться отсюда пока все не взорвалось понял я понял ну выбралась Муха, ты ранен нет так пара цараты а остальные я успел их предупредить они все убежали. Лукас, как ты узнал, что это произойдет? Я видел. Я видел то, что будет. Не спрашивай, как. Ты же знаешь, тебе не поверят. Знаю. Лукас, Лукас, ты в порядке? Лукас, ты меня слышишь? Я тут немного поспрашивал. Разумеется, не сообщает твоего имени. Мне рассказали об одном человеке, который знаком, так сказать, с необычными явлениями. Возможно, она сможет тебе помочь. Вот ее адрес. Лукас, ты же знаешь, я во все это не верю. Но я искренне надеюсь, что она сможет ответить на твои вопросы. Надеюсь. Да. Давайте проключимся на Карлу. Ну, как там расследование убийства в ресторане? У нас есть несколько ниточек, но пока нет подозреваемых. С этим делом связано несколько тревожных фактов. Мы знаем, что убийство непреднамерено и совершено не ради денег. Какая у вас теория? Ну, это псих. Некоторые детали напоминают портрет психа. Он повсюду оставил отпечатки и кровь. Попался на глаза свидетелем. Черт, да он фактически сообщил свое имя и адрес. Вы знаете, подобные люди слышат голос Господа, наказывающим кого-нибудь убить. Это объясняет, почему убийство непреднамеренное. Как вы считаете, совершит ли убийство снова? Думаю, да. Вполне возможно. В тот раз ему повезло, все прошло прекрасно. Наверное, сейчас он чувствует себя всемогущим. Вероятно, что он совершит убийство, как только решится. Делайте все необходимое, чтобы этот псих скорее попал за решетку. Ну, ага. какой у нас план? Проверить больницы. Не поступал ли к ним кто-нибудь с ножевыми ранениями? Связаться со всеми психлечебницами, и узнать, нет ли каких-нибудь бывших пациентов, которые находятся на свободе и могли бы такое сделать. Окей. Что ты еще? Ага. Книжка, которую мы под столом нашли. Гаррет положил ее тебе на стол. Попробуй ее пробить. Хорошо. Я всем этим займусь. А ты над чем будешь работать? мне нужно кое-что проверить. Mm -hmm. Сколько себя помню, всегда боялась замкнутого пространства. Когда я нахожусь в тесных комнатушках, то начинаю паниковать, задыхаюсь. Мне хочется немедленно оттуда убежать. Да, все знают термин «аустрофобия». Но я решила не давать моему страху управлять мной. Я буду бороться за раз, когда он проявит себя. Надо сохранять спокойствие. Все будет хорошо. Я буду глубоко дышать, идти вперед, пока не найду компьютерный терминал. Компьютерный терминал нам требуется найти. Ну ладно, давай-то будем шикарно. руками я отсюда не И блин. Дело Кирстена где-то тут. И пока я его не найду, я отсюда не уйду. А, светло, да, да. Вот я. Так, что тут ничего не правда? Ну вот. Вот тут честно ничего не блин. И дай я могу ваш компьютерный терминал? Ладно, давайте еще пошкаем, понеже Вот, сюда можно зайти. Угу. Mm -hmm. Бить-то, не можно, ну блин, чего? так там сказано, что это дело 90-х вроде бы. Да, и вот игра 85-90-й. Вот, что их не что я, а? Ну, ладно, давайте тогда открутим и пойдем на иную сторону. До там так тих... чи що це таке. А туди нам як тут братися. М -м -м, таке скажіть. Ясно, понятно. Тут вони мене вийшли просто трошки понервувати. Ну да це таке, нічого страшного.

Ладно, что у нас проба. Вот, тут можно бегать, а тут уже нет. Вот сам бисать можно. Честно, уже не знаю, какие раз пробую пройти эту миссию сейчас. Звісно, я в відео залишу тільки одну спробу. Подивитись на пару плін файлів підряд це якось нецікаво. Все, тут я вже відкрутив, йдемо сюди. Тихо, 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 тих. тих, тих. Що не критичний рівень був. Стоп. центр бы это. Все, это пропортаемость назад. Закручиваем Головне нам дихання спокійно зберігати, то і все буде добре. На цих стелажах я вже провіряв, тут нічого немає. Значить нам залишаються тільки оці. Тобто він знає, чи воно відкрутиться. Ну, Вроді би мало. Правда? О, відкрутилося. О, це... 92 тысяч. А а вот, джинсы диск, на какие нам а треба. Нужно проверить на терминале, тот ли это год. А ну. Думаю, это потребен диск. Да, это, скорее всего, самый диск, какие нам потребный. Ну. Кажется, нашла. Вот. Я. Yeah. Файл пуст. Ни рапорта, ни улик, ничего. Тут есть имя детектива, который вел расследование. Роберт Митчел. Угу. Mm -hmm. Отца уже Карла попросила меня разузнать про книгу, которую мы нашли в забегало. Может, она расскажет нам об убийце. Я поспрашивал в участке и теперь пришел в букинистическую лавку, которой владеет один тип по имени Таки. Все, я могу спокойно и Т и заботы против всякие стрелки, блин, то все дыхание и так далее. Конечно, погано, я выберу что... за тобой, что за Да ладно, я все равно будет. что-то потеряли. Мне за, что я заставила вас сдать, Вас в присутствии. Честь для моей скромной лавки. Мое имя Такио. Скажите, чем я могу вам услужить? Ага. Книга. Я разгребал вещи в чулане и нашел эту старую книгу. Я подумал, она может оказаться ценной. С сожалению, я не посвященный человек. Я могу рассказать вам только о книгах, которые продаю. Ну ладно, эм, Можете вы хотя бы взглянуть? Вы же наверняка видели подобные книги и раньше. А, да. Много раз. Да. Мне очень жаль. Но вам никто не поможет. Ну, вот на этом вот вот спасибо, я пытался. Ну, ладно. Пришло это действительно. А -а -а, возможно, я могу вам этим это помочь. Ну да, тут, винка, конечно, может, чем поможет, тут винка, вин кажется, не может ничем мне никто помогать. тут, да. вин кажется, он уже может помогать. Заказал очень редкую книгу. Я ищу ее с утра, но так и не на то. Ты найди эту книгу. И я расскажу тебе все, что ты хочешь знать. Ну и как выглядит книга, которая вам нужна? <плес> Просто. Она из той же серии что и это. Хорошо, я могу это сделать. Принеси священный бриллиант старого горного мудреца. И он отдаст тебе волшебный талисман. Да что я? В компьютерной игре что ли? Ладно, давайте я на этом заканчиваю. Кому сподобалось, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем пока.